Здравствуйте, друзья! Представляю вашему вниманию держатель для напитков, который крепится к борту катеров. Конструкция состоит из корпуса, фиксатора, специального адаптера, оснащенного Т-болтом и ручкой гай. Благодаря этому адаптеру для установки не нужны замки и монтажные системы. Микрошайбы со шлицами 7,5 градусов позволяют настроить положение относительно горизонта при перемещении вдоль планшеря. Чтобы зафиксировать держатель напитков на профиле, нужно завести этот болт в паз, переместить изделие в удобное положение и закрепить, закрутив ручку гайд. Аксессуар позволяет держать под рукой напитки в различных немкостях. Он имеет три положения фиксации. В открытом положении в него можно установить чашку с сушком, в закрытом зафиксировать эту чашку, Третье положение полностью перекрывает боковой вырез и превращает держатель в дополнительную емкость для хранения различных предметов. Мы делаем акцент на том, что данный аксессуар это больше, чем капхолдер. Он служит органайзером, помогает сэкономить и упорядочить пространство на катере. Это возможно благодаря отверстиям по окружности подстаканника. Они не только позволяют подвешивать дополнительные инструменты и снасти, но в них также можно прикрепить мягкие сумки Борика Фаста, разработанные по принципу модульной системы Маленко. Это еще больше расширяет возможности использования этого компактного аксессуара. Все пластиковые детали изготовлены из армированного стекловолокном полиамида. В ассортименте вы также найдете держатель напитков со стандартным адаптером, предназначенным для установки в замках и монтажных системах. Адаптер для т при желании можно приобрести отдельно. Я лично гарантирую качество продукции, произведенной компанией Борика, потому что я являюсь ее создателем, идейным вдохновителем и активным пользователем.